долго сидеть на одном месте нет смысла вообще. Все, вот поймал 2 штуки сразу. И все. Пошли бурить дальше. Так, ну а здесь, походу, окунь стоит хорошей стайкой. Вот, поставил крайнюю жерлицу, пробурился. И он здесь просто долбит. Вон. 3, 4, 6, 7 штук уже поймал. О, вот это да. А вы говорили, то есть я говорил, на муравья не клюет. Первый окунь клюнул на муравья, только хотел убрать нимфу, говорю, мешается. Значит, стою вон полностью в воде. Снег уже растаял здесь. Вот если сейчас мороз ударит, градусов 15, это все замерзнет, будет красота. Можно будет еще недели 2-3 смело рыбачить, если это все промерзнет. Ну а если нет, то этот гнилой лед быстро прогниет. Тут бывало такие моменты, вот допустим, лунку я сейчас пробурил, и потом, допустим, снегопад, метель, и замело эту лунку, а вода получается теплая, и лунку размывает. И как-то я даже помню, полностью провалился выше колена в эту лунку. Получается, она где-то вот такая лунка стала. А сверху ее не видно. Очень быстро размывает эти лунки, когда плюсовая температура. Вот я говорю, вот сегодня сотка, завтра она будет уже где-то 130. Послезавтра 150. Так что если мороза не будет, этот лед махом сгниет. О, уже сидит. Блин. Что плохо? Цепляется. Ух. Цепляется. Чуть-чуть покрупнее. Ну, такие вот мелочи. Но окунь сегодня, наверное, ушицу сварим, наверное, с окуней. Горяченького похлебаем вечерком. Точно. Как раз. А то давно ухи не ели. Все, закончились. Ну и то хорошо. Десяток надергали. Вот где щука? Почему она об лесу не берет, а? Она вообще что-то осторожничает. Вон, сколько жерлиц, и все молчат. С утра были загары, а сейчас же свежие живцы, все поставил. Или днем она спит в коматозе, не знаю. Ну и все. Осталась у меня последняя жерлица. Сейчас сделаем 25 шагов. Оп, еще есть. Поставим ее. И будем идти обратно, дергать окуней. Как-то вот так. Погода замечательная. Чтобы не сглазить. Тепло. Не жарко. Солнце не светит. Глаза не слепит. Дождя нет. Самое то. Ну, вот куда она цепляется? Так что подергаем. Получаем огромное удовольствие от такой рыбалки.
Без всяких мормышек, без всяких опарышей. Просто на блесну. Самая любимая у меня рыбалка. Опа, висит. О, хорошенький. Как-то вот так. Друзья, новая лунка, и опять голодный окунь. Не успеваю вон закидывать. Блесна даже бывает не доходит до дна, уже хапает. Вон штук 7-8 уже выдернул. Тут вот вижу возле берега типа промоина, проталина такая некрасивая. Скорее всего, здесь бьет ключ, и может быть где-то быть промоина. Вот, по крайней мере, там уже вижу, как бы снег там сел, видно, что вот идет теплая вода в ту сторону. Но опять же, возле ключа, возможно, и свежая вода, кислород. Да, по мне так свежая вода уже вон она поступила в озеро. Верховая уже пошла туда, обогащенная кислородом. И по этой причине окуни активны. Зимой ты так вот окуня здесь не будешь ловить, потому что зимой окунь здесь, да и не только здесь, а на всех таких озерах, которые закрыты. Блин, запуталась нимфа еще. Время уже давно обед, наверное, потому что я уже кушать захотел. Жерлицы я давно уже все расставил. Но вот иду обратно и по пробуренным лункам вот уже накидал пол ведра окуней. Почти. Не в каждой лунке, но где есть, он есть. Вот сейчас вот здесь остановился и просто один за одним. Бац, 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 бац. Минут 10-15 еще покидаю и пойду перекусим что-нибудь. Опа, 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 опа. Вот такие вот негритята черномазые, лупоглазые. Не забрызгал. А сработок нет. По крайней мере, то, что я вижу. Если там вдалеке, надо бинокль для таких случаев таскать. Опа. Опа, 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 опа. О, нормальный. Потому что жерлица раскидал по всему озеру. Наверное, от первой жерлицы до последней по-любому километр будет, если не больше. Это как минимум, наверное. Слишком зоркий глаз нужен, чтобы видеть. Был бы лед нормально, можно было бы на урагане кататься, а по такой воде, ну его нафиг. Главное, клюет. С утра вроде бы начало выеживаться там, где я начинал, где я ловил вчера. А сегодня на новых местах успеваю только закидывать. Вот сюда бы на первый лед попасть было бы, наверное, интересно. Зимой не клюет. Ну вот, весенний клев радует. Этого окуня здесь, наверное, миллиарды. Потому что здесь никто его не ловит. И мне кажется, он даже не вырастает из-за того, что его здесь очень и очень много. Мне кажется, ну есть крупные экземпляры, но их мало. То есть вот таких окуней там по килограмму тут не найдешь
Вот на Печоре есть крупный окунь. А тут, если грамм 300-400 несколько штук плавает, это уже за счастье. Вот такие с ладошечку. Все, больше не вырастают. Есть еще на примете у меня на болоте там одно озеро. Не знаю, как бы туда надо бы сходить тоже. Там чуть-чуть покрупнее. Но там есть... Нет-нет, да и очень крупные особи. Потому что прошлый год у меня даже удочку сломала там. Блеснилку. Я не знаю, что за монстры там плавают. Я, пожалуй, наверное, завтра с утра сгоняю туда. Порыбачим. Да-да, нет-нет. И потом уже сюда придем. С двойников щука не сойдет, что попадет. Сейчас уже ехать туда бессмысленно, потому что это далеко. Сейчас надо обедать. Перекусить что-нибудь и... Будет окунь клевать, подергаем, не будет, не подергаем, посмотрим. Что-то сработок нет. Надежда была, что будут сработки. Или я что-то не вижу. А там не увидишь, потом посмотрим. Может быть, что и сработало. Вон уже сколько мы окуняриков надергали. И там еще возле урагана кучка. За 2 дня ведро точно будет, по-любому. Ну все. Оп. Нет, еще не все. Пошли обедать. Ну и нафиг этих полосатиков. Рыбалка рыбалкой. Обед по расписанию. Так, ну а прежде чем сесть обедать, давайте подведем итоги. Что мы поймали до обеда. Это вот такие вот 3 красотулечки-щучки. Живые, вот они еще. Вот они. Плавают. Главное, чтобы они в лунку не уплыли под снегом. И вот столько, грубо говоря, пол ведра окуней. Тоже пока отпускаем их сюда. Сколько штук, не знаю. Вот эти вот хорошенькие вот такие вот экземпляры тоже есть. Вот такие вот, более-менее вот. Парочка, наверное, таких вот. Второй там плавает. А в основном и средний окунь есть, и жерличный, всякие. Поплавайте пока тоже. Всех, кто подохнет, будет разделан и в котелок сухой. Так что лучше живите пока. Ну а мы пойдем обедать. Все. Рекламная пауза. Смотрите рекламу, которой нету, которую отключили. Ну что, друзья, можно и пообедать. Мы это сегодня заслужили. Поймали 3 щучки, пол ведра окуней. Окунь-то ладно. А вот щукам я рад. Правда, обнадежила так. Поменял всех живчиков на голяново-озерных. Они живые, живучие. С октября месяца пойманные уже как. И все, видать, щука, выход щуки буквально с утра, небольшой период времени. Она поймалась, получается, даже на дохлых окушков с утра. Так что не унываем. Сегодня еще мы оставим. И на завтрашнее утро будет надежда. А может быть и вечерком еще что-нибудь да сработает. У меня еще несколько самоловок. Я сейчас пообедаю. Половлю еще окуня немножко. Там нашел местечко. Более-менее крупный окунь пошел на той стороне. И если будет плохо клевать, планирую сходить в тот конец. Я там еще никогда не ставил. Попробую
Там две крайние жерлицы, где были щуки. Подальше туда еще немного. Несколько самоловок поставить, штук 5, наверное, у меня есть в катушках прямо. Нарубил веток. Это, кстати, лучше, чем эти жерлицы. Жерлицы, потому что лунки расширяются. И если щука крупная ударит, может разломать жерлицу и утащить катушку. Или полностью с тарелкой уйти туда. У меня так уже было на этом озере. А самоловка, она, ветка висит. Даже если ветка растает и щука ударит, она все равно не даст катушке уйти, потому что она будет лежать поперек лунки. Так что жерлицы хорошо по последнему льду. Хорошо, когда зимой можно насыпать. А вот по такому сырому льду, по такой каше, когда лунки очень быстро расширяются, лучше самоловки. Получше жерлицы. Или жерлицы с большими тарелками надо. Ладно, отвлеклись от темы. Весь мокрый, по этой каше ходить, весь потел. На улице теплынь, градусов 5-6, не меньше. Потому что вон я целый день сегодня раздет и то жарко. Морс. Вкусняшка. Вкуснее по всякой химии будет. Черная смородина. Сварили, и получается красота. Ну так что, друзья, по маленькой. Вот с утра ни капли, а в обед можно. Вот утром нежелательно. Хотя Иван Григорьевич и говорит, по одной полную можно. Не ради пьянки, а здоровья для. Это обычно бывает, когда вечерком посидим, ну, немножко лишнего употребим, видать, то ли голова бобу, то ли что. А если у меня даже немного перебор, я в принципе не люблю с утра это дело. Но с Иваном Григорьевичем компанию всегда поддерживаем. Так что с утра чисто одно и все, не больше. Так, а у нас сегодня уже обед. Будьте здоровы. На обед у нас сегодня то же самое, что было на завтрак. То же самое, что было вчера на обед. Ну, а на ужин сегодня, ну, все. Остатки былой роскоши. 4 кусочка осталось. И все. Яички скоро закончатся. Завтра, наверное, пора уже домой выезжать. Сегодня соберу всех окуней, которые подохли. Почищу, иначе они будут мягкие. А живых, которые рыба живая, я даже собирать не буду. Накидаю вот в бассейн, накрою. Воронье, ешьте, приятного аппетита. Накрою корытом. И пусть до завтра поплавают. А завтра домой привезу живую рыбу. Ведро окуней будет уже по-любому. Щучек я тоже поймал. Все хорошо. Скоро, ну, в принципе, можно вот этих окушков засолить, завялить. Не знаю, будем мы этим заниматься, не будем. Может быть, посолит Валентина. Мне сейчас некогда будет. Нет, так. Угощу родственников весной. Это летом хорошо, когда рыбы много, а зимой вот так, когда не сезон, свежей рыбы не у каждого. Это ладно, кто рыбачит постоянно, у того свежая рыба есть. Да, угощу родственников. Красота. Вот это мне нравится. Самое главное, погода не подвела. Вчера и сегодня пугало, накрапывать начинал дождичек, но все прочистилось нормально.
Завтра, если все нормально будет, если смогу пробиться на то дальнее озеро на болоте, раскаленное озеро, то там окунь покрупнее немного. Я вам покажу обязательно, что да как. И потом, с утра поедем туда на раскаленное озеро, порыбачим там, что да как, посмотрим, что получится. Если доеду, конечно. Может быть, на болоте буду валиться и не смогу проехать, я же не знаю. Сейчас вон такие ямы по метру проваливается снег, но выходит все равно. Снег вообще не держит, даже ураган с моей площади уходит. Буран бы вообще, наверное, на первой ямке же провалился бы до дна и уже не вышел. Ничего не могу сказать о двухлыжных, но ходом, может быть, и пойдут. Ходом. Но не дай бог они зароются, они уже не выйдут. Мне так кажется. Сейчас на канале были перерывы, получается. Ну, будут. Потому что с выездами без этого никак. Вот можете, кстати, посмотреть на Яндекс.Дзен. Сейчас идут ролики двухгодичной давности. Там я заранее, что успеваю, каждый день там. Каждый день в 15:00 выходит новый ролик. Кто давно на моем канале, он уже эти ролики, конечно, видел. А кто недавно, обязательно рекомендую подписаться на Яндекс.Дзен и просматривать эти ролики. Я вам говорю, там некоторые вот сейчас, когда я вот заливал эти ролики, мне же самому интересно, я полностью бывало сяду и просматриваю, потому что интересные рыбалки по Хариусу, потом весенние рыбалки, нормально. И каждый день. 15:00 независимо. Это тут я зависимо получается, потому что я выехал, роликов нет. Пока монтирую туда-сюда, получаются перерывы. А там у меня поработал недельку, залил роликов 30 на месяц вперед. И каждый день в 15:00 на Яндекс.Дзен у меня выходит свежий ролик. Ну, как свежий? Относительно свежий. Двухгодичной давности. Нормально. Так что, если нет роликов на Ютубе, заходите на Яндекс.Дзен, там ролики всегда. Ну, а Рутуб, туда я заливаю вообще ролики 4-годичной давности. Я на Рутубе хочу сделать как бы копию Ютуба. Ну, практически с самого начала. Ну, может быть, 5% я только туда не заливаю. Это, вообще такие никчемные ролики. Я сейчас вот смотрю и думаю, блин, зачем я это залил? Но изначально я это заливал для истории, чтобы как бы сам по истечении некоторого времени мог вернуться и посмотреть. Но сейчас все поговаривают, что YouTube будут закрывать. Если его закроют, как я посмотрю? Ну, значит, копии останутся на Рутубе. Значит, в любое время я могу зайти, открыть тут-то страницу и посмотреть, что было в 17-м, 18-м, 19-м, в этих годах, с тех пор, когда я начал вести канал на Ютубе. А то, что было раньше, когда не было канала, выезды, конечно, были, не так часто, но были. Я старался писать в блокнотик. У меня исписано уже 4, наверное, или 5 маленьких блокнотов. Клетка в клеточку мелким почерком. Это вот так вот я, допустим, порыбачил тудым-сюдым. Вечерком иду в избу, сажусь. И мелким почерком, что было в течение дня. Где я был, что ловил, на что ловил, как ловилось, какая была погода. И вот это все у меня в записях получается. Это целая история. Бывает очень интересно, также достану, почитаю. Где-то смешно, где-то интересно. Как бы с самого детства, мне буквально лет, наверное,
с 10, с 8 даже, наверное. Я постоянно... Раньше просто записывал, что я поймал. Допустим, поставлю закидушки с берега, проверю, поймаю, скажем, ну, грубо говоря, 2 язя, 3 хариуса, 2 сига, 1 налим. У меня расчерчено все было. Виды рыб. Тут число. Сверху виды рыб были. Тут число. Допустим, язь. Ставлю точку, точку. Утренняя проверка. Хариус, точку, точку, точку. Налим. Допустим, 1 большой, 1 маленький. Ну, большой у меня начинался где-то с килограмма. Маленький это меньше килограмма, а больше килограмма это был уже большой. Конкретный вес я не писал. Вот. Сик там столько-то. Даже ершей и то писал сколько. Окунь, плотва, это все расписано. Очень интересно, как-нибудь я найду тот детский блокнотик и обязательно вам покажу, как я вел учет. Потом, когда начал ходить с ружьем, охотиться, я записывал, сколько я добыл уток за сезон весенний, осенний, какая именно утка там, свиясь, кряква, хохлатая чернить, боровая дичь, там, допустим, глухарь, глухарка, рябчик, что попало в петлик, что я добыл с ружья. Все это у меня было расписано с самого детства. И как-то у меня вот так вот повелось, то что, ну, как бы оставить все, что... Запомнить все нереально. Как вы видите, он запомнил. Искал в одном месте, нашел в другом, блин. Вспомнил все-таки. Все забывается. Когда это на бумаге или тем более на видео. Вот у меня все это, все видео на жестких дисках. 3 жестких диска по терабайту. Это 3 терабайта видеозаписей, чисто видеороликов. Это очень много. И вот если даже пропадет YouTube, пропадет Рутуб и Яндекс.Дзен, все пропадет, это все у меня останется. Но опять же, если не сгорит жесткий диск, бывает и такое. Как можно больше надо создавать, конечно, копий, чтобы все это осталось в истории не только для меня, но для моих детей, для моих внуков. Я думаю, интересно будет посмотреть моим детям, внукам, а чем же дед занимался. Вот, допустим, мне сейчас было бы очень интересно посмотреть, чем занимался мой дед. Ну, раньше не было видеокамер, не было... Ну, кто-то, может быть, и мемуары писал, там архивные записи туда-сюда, но не мои деды точно, по крайней мере, ничего похожего я даже не находил, чтобы кто-то что-то где-то записывал. Хотя в старой избушке, что уже развалилась на отцовском путике, которая от деда осталась, на подоконнике возле стекла было чернильным карашом написано: такое-то, такое-то число, попал глухарь, допустим, белка, подстрелил белку там. Коротко было прямо на подоконнике записано. То есть все равно кто-то куда-то хотел что-то записать, оставить свой след. Ну что-то мы заболтались. Обязательно покажу когда-нибудь я вам свои такие дневнички на блокнотиках, которые я вел до создания канала. Детские обязательно покажу. Да и так вот, которые записывал в шалаше, сидим, допустим, на веснушке. Уток нет, я достаю блокнотик, ручку и пошел писать. Утки сели, шлеп, улетели, допустим, добил. Все, уток нет, я опять ручку пишу. О, добыл, сели во столько-то, допустим, 3 утки, одну добыл, одна ушла под ранком. Вот это все у меня записано. Так что за историю, за правдивую историю, которую пишем мы сами, а не ту, которую придумали и пытаются вбить в головы ту историю, которой нет. Это бред сумасшедшего. Так что выпьем, друзья, за историю, за настоящую, действительную историю. Жить хорошо. Я знаю сейчас, что скажете. А хорошо жить еще лучше. Друзья. Спасибо всем за внимание. Всем пока. До встречи на канале Коми Рыбак. Шучу. У нас еще будет рыбалка, у нас еще будет ужин. Все будет. Будет еще и
завтрашняя рыбалка. Это у нас... Но части, я думаю, будут длинные, я не знаю. Если будут больше часа, придется разделить на 2 части. Все, пошли работать. Так, ну чё. После обеда, оказывается, рыба клюет тоже. Пошел выставляться. Думаю, поставлю еще пяток самоловок. Вспомнил, что я не взял живцов. Думаю, вернуться за живцами, в принципе, недалеко еще. Ну, думаю, пяток-то я и так надергаю. Пробурил лунку. И вон, как мы видим, о, ну это далеко не живец уже. Просто в первой же лунке пошли долбить окуня. Вот и сейчас кажется, да, вот уже привыкли, как бы второй день хороший клев. И как будто так и надо. А зимой, помню, с Серегой в декабре месяце за целый день на этом озере потратили. И с горем пополам поймали там, не помню, то ли 6, то ли 7 окуней. Поставили в палатку, замерзли. Рыбачили с палатки. Ну, холодно было, холодно. Минус там 37, что ли, было. Гончие какие-то, худые окуня. Всю зиму, наверное, не ели. А сейчас свежая вода пошла. От свежей воды пошло немало уже. Вон, пол озера уже черный. Сколько я лунок сделал. Это все вода циркулирует, обогащается кислородом. Погодка вообще прелесть. Ветер стих, который даже и был небольшой. Плюсовая температура. Сейчас переговорили с Серегой, говорит, у меня на машине показывает в поселке что-то плюс 12, что ли. Теплынь. На выходные хоть и обещают минус, но не знаю, мне кажется, за неделю так может растаять, что, ну, в принципе, повторяется все. Прошлогодняя история. Прошлый год точно так же. Резко все за неделю отпустило. И был полный облом с рыбалкой. Не хотелось бы, конечно. Были бы ночные заморозки, это все бы замерзало, было бы здорово. А то ночью плюс тоже. Куда это годится? Не, здесь окунь клюет крупный. Все-таки придется, наверное, вернуться за живцами туда, в бассейн. Набрать живцов там мелких. Эти куда эти? Никуда не годится. Вон. Такие вот средние окушарики с ладошку. Я представляю, сейчас завтра приду, планирую всю рыбу оставить. Если снег растает, у меня вся рыба расползется по всему озеру, будет плавать. Но лучше так, чем... Это представляете, сколько мне придется чистить? Чистить, солить. Это уже она соленая домой приедет. А так, если она живая сохранится, то приедет сход. Приедет живая и свежая. Не надо идти выставляться. А так, оп-оп-оп-оп-оп-оп. Вон, бодренько как хапают.
И ни одного мелкого, ни одного жерличного нет. Там бассейн есть. Ладно, еще пяток выдерну. И пойду за мелкими живцами. Раз. Опа, приподнял, аж блесну. Раз. Два. Три. Четыре. Сейчас пятый раз сделаю, если не возьмет, уйду. 5. Уйду. Уйду. Ушел. Точно ушел. Не, окуня здесь валом. Когда он клюет, одно удовольствие здесь рыбачить. Извиняющая тишина. Ветра нет вообще, слышимость такая. Мне кажется, сейчас, если сработает жерлица, я ее услышу хотя бы за километр. Но пока ничего не срабатывает. Все, хорош, давай выключаемся. Пошли ставить жерлицы. Опа, опа, опа. Как-то вот так мы ловим окуня. Ну вот, дотопал я до конца своих жерлиц. Пробурился. И здесь есть окунь. Так, сюда пока на снежок покидаем, потому что здесь уже на обратном пути соберем. О, видите, как бьет. Кстати, не везде. Вот буквально вот от крайней жерлицы сделал 25 шагов. Закинул 10 раз. Окуня не было. Сделал еще 25 шагов. Закинул, пожалуйста, вон пошел окунь. Получается, где-то он есть, где-то его нет. Тут вижу, тоже возле берега бьет ключ. Там вот болотина открыта. Ух ты, уже сидит. О, нормально здесь, покрупнее окунь даже вон. Красавцы. Он даже не играю блесной. Настоящую берет. Вот такая вот вертикальная блесна от Михаила Пантелея. Подарок от Миши. Ловит просто на ура весеннего озерного окуня. Он даже не шевелю. О, настоящую то берет. Просто настоящую блесну. А ведь тут нет ни опарыша, ничего, просто блесна и тройник с кембельками. Все. Оп, нет, не все. Хороший. Красота. Прекрасная погода. Отличный клев. Здорово. Жалко, только не успеваю жерлицы закинуть. Я эту лунку пробурил для жерлицы. Но как закидывать жерлицы, если клюет одна за одной? Сейчас стайку выдолбим. И пойдем дальше. Так,
Ну, давайте покажу наши самоловки. В принципе, это та же самая жерлица. Вот катушка из-под лески 3D. Ага, тут только коробка из-под 3D. Из-под плетенки катушка. Ну, это все второстепенно. Все то же самое. Та же самая жерлица. Единственное, нету ничего. Ни флажка нет ни площадки. Сейчас я вот возьму элементарно, вот скажем, вот такой вот. Вот такой вот, скажем. Веточку. Вот так вот поставим, чтобы было видно. Если даже она растает и упадет, ничего страшного, никуда она не денется. И вот сюда поставим. Вот как-то вот так она будет выглядеть. Так. Ну. Остальное все делаем так же, как с обычной жерлицей. Цепляем живца за жабры. Двойничок. Все готово. И отпускаем. То же самое, дошли до дна. Вон. Дно. Ага, запомнили, вот так вот дно. Вот дно. Также вот 3-4 оборота. Вот. Раз. Ну, катушка большая, хватит и 3. 2. И 3. Ищем, куда здесь зацепить. Здесь зацепка у нас вот такая вот. Все. Зацепили. Теперь, когда щука подойдет и возьмет живца, у нас также это откроется и пойдет распутываться леска. Распутается, сколько ей надо. Вот надо бы, в принципе, в идеале было, конечно, еще сделать петлю, чтобы сильно далеко не распутывала. Но здесь как бы место открытое. Надеюсь, зацепов не так много. И потом уж когда, если даже и палка упадет, она дальше этой лунки не упадет. В общем, как-то вот так. Надеюсь, объяснил понятно. Ничего сложного. И компактно. Вот здесь вот у меня получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, наверное. 7 или 8 катушек. Не обязательно большие катушки. Можно и мелкие, и средние. Главное, чтобы леска, вот даже окунь дергает. Если щука большая попадет, эта палка упадет сразу. Но не дальше, чем здесь. Как-то вот так. Будем ждать поклевок. Итак, день подошел к концу. Солнышко село. В общем, сходил я до конца озера, поставил еще 4 самоловки, немножко окуней подергал. Сделал переборку рыбы, которую вчера оставил в бассейне. Процентов, ну, короче, вот, пол ведра подохли. Штук, наверное, 50, штук 30 живые. Я их оставил там, накрыл корытом. Также вот, как мы видим, сегодняшний улов.
не меньше вчерашнего, по-любому. Вот они все живчики пока еще. Я их также оставляю здесь и накрою корытом. Не знаю, выживут, не выживут. Попробую довести до дому их живыми. А вот эту компанию мне придется сегодня почистить и посолить. Ну, заодно и сварим уху. И третьего корыта, к сожалению, у меня нет. И придется этих щук, наверное, тоже к тем окуням. Не знаю, как они уживутся. Но если я их не накрою, это будет катастрофа. Вот такая вот фуренция. Раз. Добро пожаловать в компанию. Добро пожаловать. Два, я понимаю, здесь вам было просторно, хорошо, но вас здесь могут сожрать вороны. Если завтра не сдохнете, я вас обратно сюда перекину. Вот такой вот сегодняшний улов. 3 щуки, окушарики. Главное, чтобы до завтра озеро не растаяло, а то они будут у меня по льду все плавать. А что, бывает и такое. Ну вот и все. Я считаю, день прошел удачно. Сначала вроде бы с утра не заладилось, потом сработка вторая, третья, 3 щуки поймал. Все хорошо. Жерлицы главные наживлены свежими живцами, живучими живцами, они не подохнут. Так что на завтра есть огромная надежда, что хотя бы штук 5 влетит. Допустим, они. Ну хотя сегодня вон на дохлых окуней тоже клюнули. Вот. Немного добавил, немного местами поменял. В общем, поработал. Завтра с утра я здесь, наверное, не буду. Ну, посмотрим, не будем загадывать. Есть планы съездить на другое озеро. Так что будет день, будет пища. Ну, а пока все собираемся, накрываем рыбу корытом. И на всех парах дуем в избу, пока не стемнело, потому что... Обалдеть. Знаете, сколько время? 15 минут 11, 22:15. А я только что сел. Но зато я после того, как приехал с озера, приехал тяжело, снег валится. На озере вода тухлая, съездил на речку. Чистейшую речку съездил. Но это было что-то с чем-то. Снег упал, давно никто не ездил. Буранка выпуклая получается, снег ниже. Меня туда-сюда, я как заяц петлял, с буранки съеду, по целяку проеду, вот так, вот так, вот так. Постоянно по целику, тоже как бы лишняя нагрузка. Можно, он едет, но бороздит, получается, капитально, где-то, наверное, чуть больше, чем полметра, наверное, траншея такая по целику остается. Опять заезжаю, в общем, съездил, набрал воды, потом приехал, почистил рыбу. Рыбу я ловить люблю, но чистить не люблю. Самое нелюбимое занятие — это чистка рыбы, тем более такой мелкой рыбы. В общем, больше часа почистил рыбу, но все нормально почистил, посолил, наготовил дров на растопку, береза еще есть. В общем, на все про все ушло у меня сколько часа, наверное, 3-4 на все прошло, если не больше. Но зато все сделано. Уху я сегодня, как я обещал, сварил. И на ужин у нас сегодня вот такая вот уха из петуха. Не из петуха, а из окуней. Из окуней и икры. Окуней секристый, я еще икры туда накидал. Получилось вкусно. Хотя нет тут. И на второй у меня еще вот такая вот. Ух ты, подгорело немножко. А не, нормально все. Макароны с поджарочкой. Мясной фарш. Немножко с лучком поджарили. И с макарошками. И остатки картошки. Шашлык у нас закончился. Яйцо еще одно съем сейчас. Одно яйцо осталось на завтра. Яйца тоже закончились. Наконец-то я осилил контейнер. Вот такой вот контейнер мяса, шашлыка. И контейнер с картошкой. 2 дня ел, питался.
Ой, избе жарко. Так что сегодня у меня шикарный ужин. Так. Сейчас сразу вытащим. Рыба, конечно, немножко разварилась, пока я готовил дрова. Сразу вытащим, чтобы потом не давиться костями. И будет чистая уха. Так. Или еще где-то пятый должен быть. Немножко, совсем немножко разварилась. Ну ничего страшного. Все. Там осталась одна уха и икра. Без картошки, без ничего. Можно было добавить лука, но лук я с собой не взял. Лаврушка здесь была, но что-то она обсырела. Такой запах неприятный. Я не стал ложить ее. Вкусняшка. Даже соль в норме. Потому что солил не с ложки, не с руки, а так с пакета. Бухнул, кажется, много. Не, нормально. Самое то. Вот такой вот босяцкий ужин у меня. Вроде бы ничего такого сверхъестественного, а в то же время все вкусное, ароматное. Ну, дома я так не ем, честно скажу. Дома меня супруга балует всякими вкусняшками. А чтобы так вот сварганить уху с окушков, дома почему-то не получается. С налима, да, уху варим. А так в основном хариуса или соленым, или жарим. Уху почему-то мы не варим никакой из другой рыбы. Вот налим, да, это лучшая получается уха, это с налима. Вот с налима варим, а с другой рыбы почему-то не варим. А на природе вот с любой рыбы хороша уха. Я так думаю, просто с мелочевки, наверное, много отходов, костей, там, щетины. Может, по этой причине, не знаю. Мы сварили. И хорошо. Как-то вот так идет. Время летит вообще незаметно. Утром встал, поехал. Там тарарам, бам-бам. Все, день закончен. Это не в благоустроенной квартире, где пришел на все готовенькое. Супруга тебе ужин приготовила. Ты разделся, помылся. Все готовенькое. Тепло, хорошо, уютно. Вот нет, тут надо дрова приготовить. Это сделай, то сделай. Снег почисти, снег валится. Сейчас опять ступеньки по новой все сделал. Все культур-мультур. Но это мне нравится. Изредка хотя бы раз в 2 недели, но стоит вот так вот пожить в избе. Это здорово. Так что балаболим-то, давайте. Ваше здоровье, друзья. И наше. Дай Бог всем нам здоровья. Да подольше, да побольше. Больше ничего не надо. Главное здоровье. И благополучие в семье. Самое главное это, чтобы в семье было все хорошо. Чтобы с детьми было все хорошо. Это главное. Остальное все второстепенно. Выпьем-то главное. Морж закончился. Ну ничего, зато домой ничего не привезем. В смысле, из продуктов. Я не помню, кто мне писал в комментариях. Прийти домой с рыбалки без улова, это еще не так позорно. Зазорно, или как там написали, я не помню уже.
Но привезти с рыбалки рыбацкий напиток, это уже из края вон вообще. Как так? Ну, если такими темпами, как я употребляю одну бутылочку за 2 дня, это взял я 5, это значит мне 10 дней надо здесь сидеть. Нет, конечно, нет. Пусть будет не по правилам, но я так думаю, или завтра, или послезавтра я домой поеду. Все зависит от завтрашнего дня. Если я смогу добраться до того озера, куда я планирую, то, если тем более там поклюет, там окунь покрупнее. Там есть вообще здоровые монстры. Так. Все хорошо. Как-то вот так вот проводим мы дни на рыбалке. Очень резко что-то начало. Не люблю вот такое резкое потепление. Как прошлый год, сейчас быстро-быстро все растает. Такая надежда была на позднюю весну. Что-то меня это пугает, что очень быстро все может растаять. И опять будет облом. Жара, жара, жара. А потом начало июня, конец мая, все холодина, холодина, холодина. Прошлый год так и было. В мае загорали, а в июне мерзли. Природа вся поменялась уже. Аппетит нагулял. Ого, может быть. Макарошки вкусные получились. С поджарочкой. Вообще все вкусно, очень вкусно. Ну ладно. Не буду вас долго задерживать. Ужинаем. Звоню домой. Звоню Сереге, звоню Лехе. Переговорим. Что да как. Термос у меня сегодня почти полный, еще толком не пил. Закину березу, печку и будем вырубаться, чтобы завтра рано утром проснуться и сказать всем: доброго утра, мы проснулись. 3-й день позади, 4-й впереди. До завтра, друзья. До встречи на канале Коми Рыбак. Всем пока.